Зелье, воскрешающее мертвецов? Значит, все-таки бред. Мол, в городке неподалеку люди восстают из мертвых. Скажи, как называется этот город? Я слышал, что тут мертвые восстают. Это правда? Наверняка шпана распустила глупую страшилку. Эй, мы тебя в отбивную превратим! Мы знаем, что ты воскрешаешь мертвых, чудовище! Слухи, что ты воскрешаешь мертвых, это правда? Увы, зверолюды на такое не способны. Чёртов! Снова ты! Я закину тебя в темницу об один, сопляк! На, будешь? Куга. Я собираюсь сбежать. Хочешь со мной? Еще не крюка. Как тебя зовут? Бан. Дживаго. Рад знакомству, Бан. Наконец-то я смогу увидеть своих сыновей. Два моих любимых сына. Они давно ждут меня на той стороне. Вы с ним примерно одного возраста. А сколько тебе лет? А я-то откуда знаю, болван? Я сказал тебе своровать еды и принести сюда, а не жрать самому. Меня угостили. Не смей мне перечить. Чё пялишься на чужой дом? Больно. О, да это ж Бан. Не хочешь ли подработать? Золотая монета только за то, чтобы залезть в бочку? Фальшивка. Заткнись и полезай уже! Отпусти меня! Выпустите меня, уроды! И, а ты еще кто такой? О, так в этот раз тебя чуть не продали. Научи меня воровать. Если ты станешь вором, то уже никогда не сможешь вернуться в человеческое общество. Если я засну, он ударит меня в живот. Не бойся, я за тобой присмотрю. Лучше, а какой он твой сын? Он стеснительный и добрый малый. Ну а второй мой сын, острый на язык и никогда не следит за собой. Его зовут Бан. Бан, никому не доверяй. Я доверяю тебе, Живаго. Какой же ты глупый. Нарушитель! Он сказал, что доверяет мне, а я... Блин, я проспал! Нам донесли, что в лесу скрывается детеныш зверолюда. Будь осторожен, пап. Возвращайся поскорее. Пап! Живаго! Прости. Прости меня, Бан! Пап, ты вернулся за мной? Я просто жалок. Я считаю, ты все правильно сделал. Если бы ты бросил сына, чтобы спасти меня, тогда бы я точно не смог тебя простить. Хоть ненадолго, но ты стал мне настоящим отцом. Живаго. Когда ты успел так вырасти?